Поздравляю ахтырку с победой. Наверное, не в обиду ей, но скажу такую фразу, что скорее мы сегодня проиграли сами себе, чем нас собой гранала ахтырка. Скажу больше. И проиграли мы, наверное, во втором тайме, не в первом. В принципе, пропустили. Не скажу опять же, что это не левые мечи. Вот что в штрафной площадке нельзя так играть э, при стандартных положениях, за что мы поплатились. Вот. Ну и команда э, еще плотнее закрылась э, и поймала нас на контратаке. Вот. Э, Но ну, играть нам еще оставалось 45 минут, поэтому в раздевалке мы, ребят, э, пытались настроить на то, что нужно проявить характер, игра не проиграна, чего я, в принципе, не увидел от некоторых ребят, особенно от тех, кто вышел на замену и от которых требовалось, в принципе, усиление. Потому что, ну, прежде всего, когда идет игра, была ее мысль одна, как бы усилить игру, а не упустить кого-то для количества. чего мы не увидели? Мы не увидели агрессии. Ну, наверное, я не знаю, если посчитать количество игрового времени сегодня, ну, наверное, минут 30 мы сыграли максимум, потому что очень большие паузы были, поэтому... Что сказать? В любом случае, я в ответе за тех ребят, которые выходят с первых минут, я в ответе за тех ребят, которые готовятся к игре, и за все несу ответственность. Поэтому футбольный клуб едет для меня больше, чем работа, вот, потому что мне удалось работать и с детьми Академии, и со второй командой. Вот. Ну и, наверное, я благодарен того, что Руководство клуба доверила как бы самое главное что у него есть это первую команду вот, поэтому мне есть о чем поговорить с Александром Твечером вот, поэтому знаете наверное я готов для того чтобы футбольный клуб обыгрывал, радовал своих болельщиков на в принципе все варианты которые существуют от лица руководства клуба Поэтому э, хочу, наверное, еще раз э, принести извинения за столь, наверное, неагрессивную игру дома при наших болельщиках. Но просто мы не имеем права так играть. Э, Футболисты это могут наши футболисты достаточно квалифицированные, я еще раз повторюсь, я всегда это говорил, говорю им это в раздевалке. Ну, некоторые верят в себя, некоторые думают, что где-то будет хорошо, не здесь, не сейчас. Но везде в футболе Требования у всех одни одинаковые. Поэтому пусть ребята думают, у них вся жизнь впереди, с кем они не работали, где бы они не были. У команды получается лучше играть на выезде, заметилась такая тенденция, чем дома. В чем это? Ну, естественно, дома вроде у нас команды закрывается, нам приходится рисковать, вскрывать, а для того, чтобы вскрыть, нужно мысли на футбольном поле. Вот сегодня, да, футболисты нефтяника закрылись, мы пытались просто банальными стандартами. Да, мы наигрываем стандарты, мы большое внимание этому уделяем, но не хватало хитрости. Просто хитрости за счет быстрого года мяча. Но ну, это мысль, это мысль футболистов. Вот. Мы не увидели это. Поэтому все закономерно. Наверное. Спасибо.